покажу собачку. Вот выгуливают собачку. Вот такая собачка прикольная. Ей, кстати, часто она сама выгуливается. Ее выпускают. Но рот ее завязывают красной тряпочкой. Потому что она без хозяина бросается на других собак. У меня собака американский стафарширский терьер. Она вообще не любит чужих собак. А это до нее все время бросается и пытается ее порвать. Но Моя-то молчит, молчком-молчком, но если к ней близко подойдет эта собачка, то она может перекусить, поэтому мы свою держим всегда на поводке. Вот такая вот собачка. И ее так прикольно, ее всегда выпускают одну. Очень редко, когда вот этот вот человек выгуливает. Она одна вечно гуляет, но с завязанным красной тряпочкой ртом. Все знают, что она бросается. Бросается. Причем сделать-то ничего не может, она же маленькая. Ну такая говнистая. Вот такие вот и люди есть. Маленькие бывают, но такие говнистые. Почему? Непонятно. Вон, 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 вон. Пошла, смотрите, смотрите, смотрите. Как в басне слон и моська.